С холодильником Grundig вы поймете, что такое комфортная жизнь. Две независимые системы охлаждения позаботятся о том, чтобы запахи в холодильной и морозильной камере не смешивались. С системой No Frost вам не придется регулярно размораживать холодильник. А благодаря технологии Full Fresh Plus Вы сможете сохранить свои фрукты и овощи свежими намного дольше. холодильники Grundig имеют гарантию 10 лет на бесшумную и эффективную работу инверторного компрессора. В холодильнике есть специальная зона свежести, которая держит температуру, подходящую для молочных продуктов, мяса и рыбы. Специальные ящики для овощей и фруктов Vitamin Zone Позволяют сохранить уровень витаминов в свежих продуктах. Режим отпуск позволяет не переживать за сохранность фруктов в морозильной камере и позволяет сэкономить на счете за электричество. Приобретайте холодильник Grundig для дополнения красоты И комфорта в вашей жизни в магазине «Мечта» по самым выгодным ценам.